Проблема заключается в том, что ДТЭК, отключая своих потребителей, таким образом борется с должниками. Мало того, есть должники добросовестными. Добросовестные. Один из них это наш водоканал. Один из самых добросовестнейших должников. Почему? Долги по сравнению с другими должниками ничтожно малы. Есть сотни миллионов долгов. Сотни миллионов долгов. Есть должники, не выполняют графики проплат. Иванов, как руководитель этого предприятия, делает все, чтобы выполнялся график проплат, даже больше делает для того. Долг на сегодня, если я правильно понимаю, меньше двух миллионов. Миллион семьсот. И при этом, тем не менее, ДТЭК решил все равно, все, его, все равно его отключить. Путем различных усилий, не будем рассказывать, звонков удалось избежать этого. Написали письмо, опять... Обещания, графики, которые выполняет Иванов. Все равно отключение было. Значит, кратковременно. Хочу предупредить жителей, за счет тех резервов, которые есть у водоканала, определенное время, это не день, не два, это гораздо больше, водоканал может продержаться при том, что будет отключена поставка воды от Искровского водозабора. Может продержаться может продержаться. Но тем не менее, еще раз говорю, есть обстоятельства, которые уже не зависят от водоканала. В водоканал, я разобрался в ситуации, делал все, что можно, что, все, что требовали от него. Все делал. Но вот таким вот образом монополист борется с тем, чтобы вернуть свои долги. Не через суд, к сожалению, а через рубильник. Евгений коротко по ситуации. В августе 2015 года между губернатором и ДТЭК Облэнерго был заключен меморандум значит, об оплате предприятиями водоснабжения области определенных уровней платежей за потребленную электроэнергию, предприятие в полной мере выполняет свои обязательства и даже более того осуществляли больше платежей, чем было определено меморандумом. Не взирая на это, Облэнерго постоянно пытается отключить от электроснабжения объекты водоснабжения и водоотведения, то, что мы имели 21 числа и не только 21. И до этого были такие, в общем-то, попытки из, из сетей Центральной энергетической компании, из сетей Облэнерго. В результате проведенных переговоров ну вот, благодаря помощи городского головы данный вопрос 21 числа был решен. Значит, были подготовлены соответствующие гарантийные письма о, том, о погашении задолженности. Были подготовлены графики, и мы этот график сегодня уже начали выполнять, Владимир Васильевич значит, по январю месяцу, на, расписали на весь год. То письмо, опросили, 5. Да, да, Это гарантийное 5. письмо, к гарантийному письму был подготовлен график, они с этим графиком согласились, мы предварительно переговорили с директором по продажам, значит, я такой график подписал, и мы будем прилагать все усилия для того, чтобы его выполнять. Я хочу, чтобы все понимали, я как раз в пятницу получил информационное сообщение от ДТЭК Облэнерго, где они... Перечисляли все предприятия водопроводно канализационного хозяйства области, которые имеют долги Но я и накапливают я долги. Аульский водовод 320 миллионов, Кривбас водоснабжение 139 миллионов, Днепр-Западный Донбасс 89 миллионов, Днепроводоканал 81 миллион, Кривбас-Водоканал 60 миллионов, днепр городской совет-водоканал 18,2 миллиона. Марганцевское предприятие 5,13 миллионов, Никопольское 3,8, Желтоводский водоканал был 2,7, на сегодня 1,7. То есть одно из самых маленьких задолженностей. Поэтому прилагаем все усилия для того, чтобы такие мероприятия больше не применялись к нашему предприятию, но в то же время на 26 и на 28 число у нас предупреждение от ДТЭК Облэнерго есть. Вот, я еще раз говорю, мы прилагаем все усилия для того, чтобы свои обязательства по графику и по гарантийному письму выполнять. Вот, я думаю, что, собственно, такая задолженность, миллион семьсот, ну, это очень низкая задолженность для предприятий водопроводно-канализационного хозяйства.